Так, вот здесь у нас деготь березовый в таком флаконе капельницы. Его надо открыть. Вот, и сюда я капаю сейчас 5 капель. 1, 2, 3, 4, 5. Это для внучки. Рита, бегом! Сейчас она выпьет, запьет молоком, потом я выпью. У нее сильный кашель, и деготь с горячим молоком убирает кашель. Поэтому рекомендую. У нас вот такой вот удобный деготь березовый. 125 миллилитров. Но он и по 100 миллилитров есть у меня. Пожалуйста, можно заказать. Очень хороший деготь.